сделай меня орудием твоего мира. Чтобы я там любовь проявлял, где меня ненавидят. Чтобы я прощал, где меня обижают. Чтобы я соединял, где идет ссора. Чтобы я правду говорил, где господство заблуждение. Чтобы я веру приносил, где давят сомнения. Чтобы я свет зажигал, где царствует тьма. Захмарене небо, ти спробував в ньому летіть. Змарновані сили, поламані крила, все болить. Птахи ті, що ділять з тобою нікчемний куточок буття. Не знають про сонце, не знають про волю, про життя. Тепер ми будемо вітати Богдана. Где бы ты ни ходил, где бы ты ни был, где бы тебя ни носил, чтобы с тобой кружка была, всегда и согревала тебя. Вот, а ты нас вспоминал. Ты бродяжка. Речь? Да. Я обожаю. Ну, здоровье. Блин, я забыла, что хотела сказать. Дай Боже день рождения и желаю ему всего самого классного в жизни. И хочу сказать, что я уже Боди писала вечером вчера, что он очень, короче, классный друг. Да, и хотелось, чтобы он оставался таким же хорошим. И, короче, я вчера увидела такого маленького ёжика и сразу подумала про Боди. Так что Боди не колючка, он с большим и мягким цветом. Господь, не дай мне стремиться к тому, чтобы я был утешен, но чтобы я утешал. Чтобы не я был понят, но чтобы я понимал. Чтобы не я был любим, но чтобы я любил. Кто прощает, тот и сам будет прощен.